Если ребенок кашляет, никогда так не делай. Не используй Бирудуал, если у ребенка кашель или простой бронхит, потому что Бирудуал является бронхорасширяющим препаратом, и нужен он только тогда, когда бронхи сужены, а это только обструктивный бронхит. Если обструктивный бронхит часто обостряется, скорее всего, вам нужна базисная терапия вместе с пульмикортом, которую назначает только врач. Пульмикорт – это противовоспалительный и противоотечный препарат, который используется при астме. Чаще всего подвержены обструктивному бронхиту именно дети с атопическим дерматитом. Поэтому, если у вашего ребенка постоянное обострение атопического дерматита, нужно искать истинные причины, свои триггеры. И я вам в этом могу помочь. Смотри результаты моих учениц.